Потрясающая песня «Матросы» и сумасшедшие ваши аплодисменты! Итак, дипломом лауреата третьей степени номинация «Странный вокальный ансамбль средняя возрастная категория 10-13 лет» награждается образцовый детский вокальный ансамбль «Пармира. Город Одесса!» мы продолжаем награждать Пальмиру. Дипломом лауреата третьей степени номинации эстрадный вокал дуэт младшая возрастная категория до 9 лет награждается Калинина Елизавета и Ничебарюк Герда. Номинация эстрадный вокал Дуэт, младшая возрастная категория до 9 лет. Награждается Калинина Елизавета и Ничебарек Герда. Дипломом лауреата второй степени. Номинация эстрадный вокал Ансамбль младшая возрастная категория до 9 лет. Награждается детский вокальный ансамбль. дипломанта фестиваля номинация эстрадный вокал соло младшая возрастная категория до 9 лет награждается семененко Екатерина ансамбль Вальмира. самый большой ансамбль итак лауреатом второй степени награждается номинация эстрадный вокал соло старшая возрастная категория 14 Эстрадный вокал. Соло-младшая возрастная категория до 9 лет. Награждается Столбарь Дарья. Диплом... на фестиваля номинация Эстрадный вокал, соло-младшая возрастная категория до 9 лет награждается Ничибарюк Герда. В номинация номинации «Эстрадный вокал. Соло. Младшая возрастная категория до 9 лет» награждается Калинина Елизавета, солистка образцового ансамбля «Пальмира». Ваши аплодисменты, «Пальмира»! Дорогие, дорогие друзья, и специальный приз от моего соведущего Артура Босса, шоумена, певца, телеведущего, директора студии «Татам Юзи». Позвольте от себя, как от директора студии Data Music, который делает такие потрясающие проекты, как x фактор Украина Май Талант, Голос страны Битва Хоров, от себя подарить потрясающему коллективу Пальмира, город Одесса, сертификат на 300 долларов. <связывая> Это вам. Ваши аплодисменты большое. Ребята, проходите. Да, счастью нет предела, я вижу. Но вы не один. И наш галаконцерт продолжает. Образ...